«Союз-11» — это пилотируемый космический корабль серии «Союз», доставивший первый экипаж на орбитальную станцию «Салют-1». 6 июня 1971 года стартовал космический корабль «Союз-11». Перед экипажем в составе командира Георгия Тимофеевича Добровольского, борт-инженера Владислава Николаевича Волкова и инженера-испытателя Виктора Ивановича Пацаева стояла ответственная задача состыковаться с орбитальной станцией «Салют», перейти на ее борт и провести там ряд научных исследований. На тот момент самым продолжительным был космический полет корабля «Союз-9», состоявшийся в июне 1970 года. На его борту космонавты Андриан Григорьевич Николаев и Виталий Иванович Севастьянов провели 18 суток. Экипажу «Союза-11» предстояло побить этот рекорд длительности полета. 7 июня 1971 года «Союз-11» успешно состыковался со станцией «Салют», и космонавты благополучно перешли на ее борт. Добровольский, Пацаев и Волков стали своего рода первооткрывателями. Никогда раньше работа в космосе не велась на долгосрочной орбитальной станции. Задачи экипажа включали в себя как медико-биологические исследования состояния самих космонавтов, так и, к примеру, навигационные измерения для определения точного положения и корректировки курса станции. 24 июня космонавты догнали экипаж «Союза-9» по продолжительности полета и пройденному пути вокруг Земли. 29 июня пришла пора возвращаться на Землю. Предварительно 27 и 28 числа экипаж проверил все системы корабля «Союз» и станции «Салют». Все работало нормально. Космический корабль «Союз» состоит из 3 частей – спускаемого аппарата, а также бытового и приборно-агрегатного отсеков. Стартует, пристыковывается к орбитальной станции и отстыковывается от нее корабль именно в такой конфигурации. Через некоторое время после расстыковки происходит разделение корабля на отсеки, и на Землю возвращается только спускаемый аппарат. 29 июня в 21 час 28 минут была произведена расстыковка станции «Салют» и корабля «Союз-11». Около 4 часов продолжался полет «Союза-11» в космическом пространстве до включения автоматической системы ориентации. Примерно в 1 час 10 минут 30 июня 1971 года была включена система ориентации корабля, а через 25 минут – тормозная двигательная установка, проработавшая расчетное время. Наступил момент отделения спускаемого аппарата от приборно-агрегатного и бытового отсеков. С этого времени с экипажем космического корабля «Союз-11» связь прекратилась. В 2 часа 30 минут 30 июня спускаемый аппарат «Союза-11» совершил посадку. Поначалу врачам из спасательной группы показалось, что космонавты без сознания, было похоже, что они спят. Предпринятые медиками реанимационные мероприятия не увенчались успехом, быстро выяснилось, что Георгий Добровольский, Владислав Волков и Виктор Пацаев погибли еще до приземления. Впоследствии была установлена причина смерти – резкое понижение давления. Это происходит при разгерметизации корабля. После детального анализа ситуации выяснилось, что давление стало резко снижаться практически сразу после разделения отсеков на высоте более 150 км из-за преждевременного открытия вентиляционного клапана. Открываться он должен уже при спуске на парашюте в земной атмосфере намного позже. Если вы смотрели видео или видели фотографии, на которых запечатлены моменты посадки или старта современных экипажей «Союзов», то знаете, что космонавты в это время облачены в аварийно-спасательный скафандр, который защищает экипаж в случае разгерметизации. У экипажа «Союза-11» скафандров не было. Отсутствие скафандров помогало как экономить пространство внутри спускаемого аппарата, так и сократить затраты на пуск ракетоносителя, когда каждый лишний грамм стартовой массы означает увеличение количества необходимого топлива. Космонавты были похоронены в некрополе Кремлевской стены на Красной площади рядом с останками Юрия Гагарина. Одним из провожающих был американский астронавт Том Стаффорд. Каждый из них также был награжден медалью Героя Советского Союза.
Гибель Добровольского, Пацаева и Волкова заставила пересмотреть взгляд на некоторые аспекты полетов на «Союзах». Необходимость аварийно-спасательного скафандра уже не ставилась под вопрос. Скафандр «Сокол», модификации которого используются по сей день, равно как и модификации самого «Союза», был испытан уже в следующем космическом полете. «Союз-12» стартовал только 27 сентября 1973 года. За 2 года перерыва между полетами кораблей этой серии не только был разработан аварийно-спасательный скафандр, но и системы управления «Союза» перекомпонованы таким образом, чтобы в случае нештатной ситуации экипаж мог предотвратить нежелательные последствия с минимальными энергозатратами. После 30 июня 1971 года ни один советский и российский космонавт не погиб в ходе космического полета. Полет корабля «Союз-11» стал одновременно и прорывом в советской космонавтике, и ее трагедией. Команда Добровольского стала первой в мире, пристыковавшейся к орбитальную станцию и побывавшей на борту. Космонавты выполнили поставленные задачи и установили рекорд по продолжительности полета. Но подвел вентиляционный клапан, который превратил последние минуты жизни героев в настоящую пытку. У них не было шансов выжить. Они навсегда останутся в наших сердцах настоящими героями.